Всем доброе утро, зрители и подписчики нашего канала. Итак, мы начинаем наш сегодняшний влог. 21 декабря на улице у нас... 21 декабря, даже дико говорить. Совсем скоро Новый год. На улице у нас опять темно, серо, туман с утра вообще был ужасный. Что-то непонятное, то ли дождь, то ли бог знает что, то ли какая-то морось непонятная. Ага. Что? Ага, посмотрите на нашу красавицу. Мы вырядились с утра. Привет. Ну что это? Вероника, иди переодевайся, мы сейчас будем кушать. Мы сейчас будем кушать. Давай скорее иди переодевайся, будем завтракать. Вероника, ну так давай сказала. Так, а я с детком готовлю завтрак. Сейчас мы покажем, что. Так, ну что, готовлю я сегодня деткам омлет. Омлет будем делать как в детском саду. Раньше готовили, да и сейчас, наверное, готовят по этому же рецепту. Просто обалденный. Смазываем хорошо форму сливочным маслом. Даже пускай кусочек так останется, будет неплохо. Илюшки там наши, да. Так, далее 250 миллилитров молока. Сюда мы добавляем 5 яиц. 5 яичек. И хорошо это все перемешиваем. Повторюсь, перемешиваем, не взбалтываем, а именно перемешиваем. Я даже не буду брать эту штучку, чем обычно взбалтываю омлет. А просто возьму обычную вилку и обычной вилкой перемешаю это все. Никаких болтаний быть не должно. То есть только чисто разлить желтки получается наши. Ну и, соответственно, добавляем сюда соль. Дай добраться до соли. Добавляем соль. Теперь вот это все мы вливаем в нашу форму для запекания. И ставим в духовку на 200 градусов на 30 минут. Факт того, что самое главное, первые 20 минут ни в коем случае не открывать духовку, так как омлет в это время поднимается. Так, все перемешали. Хорошо уже с солью. И в духовку выливаем. Давай. Закрываем. Все, и засекаем время. Так, такой у нас омлет получился. Единственное, что для 5 яиц нужно немножко формы поменьше, потому что он поднимется у вас гораздо больше. Я делала специально так, чтобы было немножко побольше, как бы, деткам. И после выключения уже еще минут, наверное, 10 он мне постоял просто вот чисто в духовке. Сейчас разрежем, посмотрим, что у нас получилось внутри. Как это все выглядит. Так, где у нас штучка? И поудобнее будет накладывать. Горячая зараза. Надо вот так вот как обычный омлет пахнет. Ну а как он тебе должен пахнуть? Что тут необычного? Те же яйца. Как Вот смотрите, как он внутри выглядит. Давайте-ка за стол. Так, ну что, детки поели. Лильяна уже вовсю делает уроки. Вероника убирается. Но я не мешаю. Наша помощница маленькая, пускай убирается. Илья сделал письмо, да, и сейчас будет делать математику. Владик, ты поконтролируешь, поможешь? Ладно, сыночек. А я тем временем отправляюсь в магазин. Герда, да отойди же ты, господи, без тебя никак не справились. Но без нее никак. Вот, у тебя сядут сверху. Отправляюсь в магазин. Ну, Герда, ну отойди, ну честное слово. Что ты за морда такая рыжая, бесстыжая? Ира, не лезь к ней. Позови к себе. Нет.
Отправляюсь в магазин, и в первую очередь я пойду в Fix Price, потому что давно, во-первых, я обещала снять отдельный ролик на эту тему, а во-вторых, мне нужно кое-что посмотреть в Fix Price и в строительном магазине. Надеюсь, до него я тоже доберусь очень быстро, потому что что-то сейчас сижу, пытаюсь сообразить, что там рядом находится с Fix Price, какие строительные, и пока что очень туго соображаю по этому поводу. Не помню, знаю, что есть хороший магазин, но они далековато друг от друга находятся. Так, чтобы дома был порядок. Мам, купи гирлянду. Илья, подожди со своей гирляндой на окно. Мне сейчас... И не рви, ты не дорвай обои. Ну это своей жопой входит, срывает постоянно. Постоянно своей толстой лапой ходит, срывает. Еще и ты не дорываешь. И так за тебя вся уже шерсть, уйди, брысь отсюда. Ладно, увидимся уже по пути. Приехала я уже в Fix Price, приехала у нас побольше, он на таксопарке, поэтому специально направлялась сюда. И вот теперь иду, высматриваю, где здесь еще поблизости находится строительный, чтобы мне уже никуда не ехать отсюда, не пересаживаться с маршрутки на маршрутку. Ух, надо найти еще строительный магазин, было бы совсем неплохо. Так, все расхламляют квартиры перед Новым годом, а мы как-то у нас получилось, что захламляем. Посмотрите, сколько картона я принесла домой. Также была в Fix Price, покупки я сняла в отдельном видео, это все увидите. Илья, положите газету, она мне тоже нужна. Ну что вот вы творите, а? Что вы творите? Как воняет она. Воняет она. Так, я купила звезду, которую очень хотела. Я искала ее в ленте, искала ее в Вове. То есть, в принципе, они там были, но цены оставляют желать лучшего. То есть по 400, по 500 рублей. А сейчас купила в Fix Price за 99. Вот он у меня самый За 99? чудесный человечек, да. Даже не за 100. Сейчас мы пойдем покушаем, да? Нет. И будем прыгать на этом. И Нет, будем, я не хочу кушать. и будем Короче, все грубо говоря, вы все узнаете потом, когда это все Мам, я возродится хочу это во открыть. что-то. Во что-то, да, нет, это узнается намного раньше, нежели когда это превратится во что-то. Ну ладно. Ну ладно. Так, ну что, у нас работа идет полным ходом с камином. Так, тын. Все. Пока детки там обклеивают его, я быстренько расставила тушиться капусту. Капусту с морковкой, с луком и с рисом. Все можно закрывать и идти дальше делать с детьми. Ой, что тут подостали? Все, не могу понять. Глянь, деловые. Все папа вытащили. Владик, нам еще очень надо много этого клея на кирпичи. А больше нету. Не забывайте про это. Последнее вылил. Ну а зачем ты вылила? Я же тебе сказала. А все, у нас больше нету ничего. Вы что, все клей использовали? Да, вот, я допустим, меня подшерсть. Еще ищите. Где-то же еще есть. Соня. Еще где-то должно быть. Сколько их тут штук? Ой, Вероник, подойди, пожалуйста. Сколько их тут штук? И было 6 штук. Тут 4 штуки. Значит, где-то 2 клея еще Два есть. еще не нашли. Соня. Еще должно быть 2. Ищите еще 2 штуки. Еще 2 клея. Должно быть. А я вижу уже газету. Так, вот так приобретает. Что у вас нету? Все, нет. Я вам кинула. Ну это фига. Вот у нас свинарник такой. Вообще. А я мальчикам помогаю только немножко. Я книжку собрала. Вот так, мелочи не рви, прямо так клей. Мелочи не надо рвать. Клейте как можете, давайте. Голова кругом пошла, Мама, честное смотри, слово. как они постарались. Молодцы, все в это, до единой капли. Так, ладно, клеить там дальше. Капец какой-то сегодня просто. Заморочились с этим кабином. Камином я ничего сегодня не успеваю. То есть пока Владик у нас там клеил кирпичи, так называемые, я... Все, давай кушать, да. Вероника, я слышу тебя, я не глухая. Давай кушать, садись, все, садись за стол. Я приготовила ужин, вот реально на быструю руку. У нас сосиски были, я обжарила сосиски с луком. Не хочешь, не ешь. Сергею грибы, давай тебе собаке еда. И потушила капусты. Мама, Сергей, давай.
Потому что, да, накладываю все. Вообще, заморочились по полному. Думала еще украсить квартиру сегодня хоть. Но в итоге мы ничего не успели. Пришел уже Сергей с работы. Сейчас будем все вместе ужинать. О, Господи, наконец-то мы сели за стол. Я уже думала, что это никогда не совершится, честное слово. Илья, ты там для глухих, наверное, прибавил, да? Или мы тут все хором оглохли, я не могу понять. Кошмар какой-то. Сергей. Сережа пришел с работы, монтирует видео из фикс прайса. Оно выйдет уже сегодня. Уже вышло? Ничего себе, как быстро. 3 минуты. Когда она успела даже. Да. Да. Вроде бы да. Да, это тоже. Капуста, сосиски и помидорчики Я бы порезала. еще хотела сосиску. Кушай, кушай. Ты капусту кушаешь? Я не вижу. Ну, все сделали. У нас Ну, конечно. 31 ночь выходной и первый день выходной. А, 31 ночь выходной, первый день выходной. День выходной. Вода. 31 Ну, логично, блин, первого день выходной. Тем более охрана. Первую ночь уже уходит. Первого ночь. Ты второго день выходишь. Вообще, капец. И самое интересное, говорю, что охрана будет везде проверять всех. Где? А? Где? На входе. Так, ладно. Давайте кушать. Все, всем приятного аппетита, потому что камин у нас в каком состоянии так остался стоять. Мы попозже, наверное, покажу. Завтра, наверное, покажу, потому Там что... на чуть-чуть прям. Да, там Владик еще не чуть-чуть, Я поверь. имею в виду на чуть-чуть там. А, доделать осталось? Еще не чуть-чуть, сынок. Ты кажется, что чуть-чуть. Мама, Еще чуть-чуть прям доделала. А, повозиться придется Мам, еще. можно? Дальше положу. Так, давайте все кушать. Всем приятного аппетита. Аппетита. Вкусно. Да, всем пока-пока-пока. И ставьте нам лайки, кто подписывается, подпишитесь. Вот так, да. А ты что задумался? Давай ешь. Пока.